Истекает вечер в свечи, тает, тает в пятнах солнца, что чуть слышно исчезает, как исчерпанное чувство. Тает, это время лечит раны рваного начала. А я голову ломала об углы забытых мыслей, превращала чувства в письма, закрывала их в конверты и выбрасывала в окна. После, после будет плакать, закатившись за пределы дождь, изрезанный на нити за навеской дня земного. Переходят пятна в ели. Еле-еле дышит сумрак, как из раковины моря. Выплывает круглый дурень одуванчиком горячим и в коньячные ладони лица прячет, как темнеет. Это я глаза открыла и не вижу старой боли. Только слышу отзвук слова, как коньячные глоточки бьются, пульсы забывая, что сегодня было утро, что был день из перламутра, и моя любовь не знала, что она звездою стала, что она роняет эхо звездной пыли на меня.